Мы садимся сейчас на минский поезд, приезжаем в Минск, а из Минска едем в Дудутки на фестиваль. Нам 4-й. Все, мы устроились, и стемнело параллельно, благоустроились. Баташа лежит, едем мы в купе совершенно вдвоем, никого нету, 8 часов сейчас поспим нормально и будем уже в Минске. Обед в Минске такой. Да. Да уж. Загрузились в автобус и нас повезут в Дудутки. Надо место где-то забивать нам. Не знаю где. Палаточный городок здесь. Располагаться, оказывается, можно где угодно вообще. Хотели Олегу место занять, а тут заходи, куда делай, что хочешь вообще. Вот нашли ровное место здесь. Свобода есть. Да, полная свобода здесь. Сейчас поставим палатку. Как-то нас досмотрели так аккуратненько. И мы вот сюда прошли так спокойненько. Одели вот такой браслетик оранжевый. И я так понял, что никто развлекать нас тут и не собирается. Развлекай себя сам называется. Ну, однако, много вот всяких палаточек, есть много чего посмотреть интересного. Там 4. Ярмарка мастеров. Славянский базар на минималках. Детям тут как бы есть чем заняться. Есть всякие горочки, всякие строения для детей. Здесь выставка каких-то крутых автомобилей. Какие-то крутые клевые тачки. Был бы я еще фанат тачек, мне было бы интересно. Красота. Вот что самое главное. Здрасте. Меня тут не купите нигде. поет медовухой меня вкусной. А это что такое? Это медовуха идет липа и эвкалипт. Липа и эвкалипт. Мало того, что это вкусно, это еще и полезно. Да. Потому что это все на свои травы. Обалдеть. Это очень. Обалденно. И главное такой... К нам все возвращаются, поверьте нам. Нас ищут. А у вас какой-то сайт может есть, чтобы вот это вот... Телефон. Вот человек. А, то есть можно просто взять телефон, да? Да, Угу. вот на каждой бутылочке Ага, написано, из да, чего все. это сделано. Я вижу, И здесь телефончики есть. да. Вот если захотим, Давайте я можно буду заказать. Ну здорово, здорово. Вот мы с Наташей затарились алкоголем, купили литр алкоголя вкусного. Сейчас девушку зарубят или зарежут, одно из двух. Отрывайтесь, ворушитесь сами. Это ж свято солнце. Солнце зырить на нас и тешится. Контактный зоопарк. Очень большое место занял фестиваль. Вот здесь могут тебя и на конике покатать, и на телеге. И вон там еще один птичник есть. Наташа видит павлина, мы сейчас идем смотреть павлина. А я хотел уже за пивом идти, а ей павлины нужны. Ой. А тут нам обещают страусов. Угу, сейчас как укусит. Это премию Дарвина получил чувак, который захотел сплясать со страусом вальс. И даже сплясал 2 секунды. А потом его стадо страусов затоптало. Давай. О, смотри какой. Не надо, не тони, не суй. Прикольно. Аккуратно, видишь, ничего не надо. Привет, чувак. Привет, чувак. Для чего-то ж эти венки плели. Вот.
Во, класс. Прикольно. Вот такая развлекуха. Что-то поразительное на горизонте. Что это? Мельница. Деревянная. Встречает нас вот такой идол. Обалденно. Обалденная деревянная мельница. Вот так вот неспешно, попивая пивко, глядя на машины, на страусов. И проходит наш фестивальчик. Неспешно надо еще поесть шашлык и поймать девушку с черепом вместо лица, с ней сфоткаться. Такой план. А здесь можно коня пощипать. Ну, прикольно. Ну, можно потискать. Все. Вот даже в хлеву побывали. Очень приятно. Ретро-автомобильчики. Вот в таком ангаре. Ну, я некоторых таких вживую даже и не видел. Но некоторые видел, некоторые нет. Очень интересно. Ха-ха-ха. И трактор, венец прогресса. Ну, такую точно не видел. Обалденно. Прикольно, всякие чеканные штуки. Прикольно. Падай, падай. Ну, падай.
Фу. Только сейчас оказались в палатке. После 12. Да? Уже час ночи. Это мы в темноте с реки Птич шли, блин, по тропинкам назад с Купальского костра. А вот это было приключение, забавно. Ну, весь лагерь поднялся. Какая-то часть уже разъехалась. Олег уехал, самые утренние. А я бы еще спал и спал, но лагерь начал шуметь. Ну, то, что меня хочет бутербродом угостить. Обязательно. Полевое. Ну, сейчас он кофеечек попьем, чаечек. Соберем палаточку и поедем домой. Ждем. Нас не хотят везти, потому что кто-то не заплатил за проезд. А чего ж, все, можно ехать. Перевозка была говно. Просто пипец.